Так, господа, начинаем наш ежедневный обзор курса доллара-рубля. Ну, из чего бы, господа, хотелось сегодня начать. Значит, смотрите, во-первых, сразу хочу сказать, что если мы посмотрим сегодня по ситуации с интервенциями, они действительно у нас также продолжались. Вот смотрите, индекс доллара, обратите внимание, он у нас все только выше, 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 как я вам и говорил. То есть предупреждал вас, что он может дойти до 104,5. Он почти это осуществил, 104,3 сегодня было. Но вот мы видим тот факт, что вот он растет, растет, растет. Вот наши к 9 часам, смотрите, 9:30, да, и 10:30, все, он также продолжает рост. Но если мы смотрим с вами на доллар-рубль, то здесь картина совсем иная. Видите, да, что уже с 9 утра все, пошло падение. Падение по доллару, при том, что на самом-то деле мы видим прекрасно, что происходило, да. По юаню здесь тоже будет все очень наглядно. Смотрите, только мы открылись, сразу юань пошел в продажу. Поэтому, естественно, Центробанк, как я и предупреждал, продолжает свои интервенции. А дальше, господа, гораздо интереснее у нас история. Значит, смотрите, у нас нефть. Смотрите, она у нас вчера выходила к 78, да. Я вам говорил про то, что, соответственно, после вот этих заявлений по ОПЕКу по поводу сокращения, да, и плюс еще ситуация конкретно была связана, конечно, с реальными сокращениями по нефти, они, естественно, должны были поддержать цены на нефть, да. И я вам сразу сказал о том, что нефть, скорее всего, будет пытаться удержать вот этот 77 уровень и двигаться выше. Но, господа, что сегодня произошло? Притом, абсолютно неожиданно, негаданно, для меня до сих пор пока остается загадкой, почему это произошло. Но, смотрите, сегодня произошло событие с утра следующее. Нефть упала, так как напряженность из-за тупиковой ситуации потолком долга США усилилась. А Россия преуменьшила шансы на то, что ОПЕК плюс еще больше сократит добычу. Вот теперь внимательно. Организация стран-экспортеров нефти и ее союзники вряд ли предпримут какие-либо новые шаги на своей первой за 6 месяцев очной встрече в начале июня после недавнего решения о сокращении добычи. И об этом, господа, обычно нам заявляли американцы. Да? Мы помним, что они как раз против того, чтобы цены на нефть росли. Но тут заявил вице-премьер России Александр Новак в интервью изданию «Известия». Я до сих пор не могу понять, зачем он это сделал. Сейчас еще одно, кстати, выступление ему мы прочтем. Значит, смотрите. Вице-премьер Александр Новак дал интервью «Известиям». Вот наиболее важные тезисы его выступления. ОПЕК плюс вряд ли изменит параметры сделки на ближайшем заседании. Мы видим очень высокие ставки рефинансирования центральных банков США. Сегодня там выше 5%, а Европы 3,75%. И это то, что снижает инвестиционную активность и потребление. А эти риски более низкого спроса. Я думаю, что цена нефти будет чуть выше, чем $80 за баррель. Помните, я вам говорил, что я жду нефть 82-84. И объяснял вам почему, что уже на 92-94 там и так далее, да, там уже становятся проблемы с запасами, то есть они начинают расти. И, соответственно, спрос уже показывает себя в этот момент достаточно падающим. То есть, соответственно, за такую цену уже нефть как бы покупать не хотят, да. И вот даже Новак прогнозирует, соответственно, что чуть больше за $80. Это ровно то, о чем я и говорил, 82-84. И надеюсь на то, что летом все-таки спрос будет расти, сообщил Новак. На цены должно повлиять и сокращение добычи, которое сегодня проводят многие страны. Вот такая, господа, информация. Притом я вам больше скажу, за весь день это было, практически самое главное, я считаю, событие. Притом, почему это произошло со стороны России, для меня сейчас вот реальная загадка. Потому что, смотрите, обычно этим занимались именно американцы. То есть, буквально вчера мы получили словесные интервенции, конкретно от саудитов, по поводу того, позавчера даже, по-моему, да, позавчера, по поводу того, что будут, возможно, еще сокращения. И мы помним, как мы преодолевали этот уровень, выходили в сторону 78, да. Сегодня Новак объявляет фактически о том, что на самом деле не ждет этих сокращений. И на этом нефть, господа, падает. Именно на этом. Несмотря на то, что, конечно, у нас, скажем так, индекс доллара в этот момент продолжал, естественно, свою работу, все давил выше, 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 выше и выше, да. Вот мы видим, что у нас на 103,95 была последняя коррекция, да. То есть чуть-чуть мы ушли ниже 104 и пошли и выше.
Но по нефти мы видим, это просто вот прям пике с утра. Вот смотрите, 9 утра, вначале мы стояли на максимальных уровнях. Это как раз тот самый уровень, который мы ждали, что саудиты его защищали, мы уже с вами разговаривали на эту тему, а бюджет был сверстан и так далее. И вроде бы как мы должны все работать одной коалицией, потому что, ну, соответственно, с ОПЕКом, как ни крути, мы сейчас однозначно работаем как одна коалиция. Но картина, как вы видите, следующая. То есть Новак заявил, сделал словесную интервенцию, после которой все просто по нефти рухнуло. И рухнуло самое главное, именно ниже вот этого психологического нужного необходимого уровня. Ну а доллар это дело додавливал. Додавливал, и в итоге мы видим, что практически до 104,5 мы в итоге дошли. Но теперь, соответственно, по курсу, да, в связи с этим, естественно, нефть упала, рублю вообще не было никакой поддержки, но мы видим, что доллар все равно с рублем, несмотря на это, в диапазоне вот этот 79,50-80,50 сохранился. Ровно то, что и требовалось доказать. Вот давайте посмотрим также по Форексу. Обратите внимание, какой узкий диапазон за это время. Это именно работа сдерживания Центробанка. То есть здесь, еще раз говорю, вот этот даже курс тоже сейчас можно считать искусственным. Вот как мы видели вот эту дефляцию, да, когда непосредственно была девальвация, простите, девальвация рубля, когда мы видели вот это вот резкое снижение, я вам сразу сказал, что это искусственно. И здесь то же самое происходит, искусственное удержание. То есть Центробанк сдерживает вот эти риски, потому что если бы сейчас, соответственно, Центробанк не предпринимал никаких действий, то мы видели бы и 81,50, и 82, и 82,50, то есть мы как минимум вернулись бы вот сюда, в этот диапазон. Естественно, так как Центробанк это допускать не хочет, мы видим его сдерживающую реакцию. Именно поэтому мы видим курс сейчас в таком узком диапазоне, вообще 79,50, 80,50. Даже на Форексе, да, мы видим, что не получается никуда все это дело разогнать. Ну и давайте разберемся, что у нас. Ну давайте сразу вначале посмотрим по ситуации с рыночными данными. Значит, смотрите, облигации, как я и сказал, растут. Я вас предупреждал, что так и будет. И они могут гнать еще и на 4,5, и на 4,55. Не забывайте, что сейчас очень много хотят избавляться от облигаций, потому что ситуация с потолком госдолга не разрешилась. Более того, сегодня никакой даже информации не поступало ни о том, что положительные там какие-то сигналы, не положительные. Вообще сегодня ситуация с потолком вышла просто в режим ожидания. Притом по ней не поступало никакой информации. Но мы помним, что мы там заявляли оба, как говорится, представителя партии, да, что, возможно, они там куда-то там еще уезжают, там какие-то праздники у них. Ну, короче, все это дело откладывается как минимум до воскресенья. А дальше там уже вроде даже разговоры идут, что может быть и позже. Но мы не забываем, да, что час X у нас как раз 1 июня. То есть остается на самом деле до этого, в принципе, конец этой недели и, соответственно, еще одна неделя, которая будет впереди. Все. То есть, но опять же, мы понимаем, что Елен, скорее всего, это дело блефовала, но как бы в любом случае дата все ближе и ближе, а решений пока нет. И сегодня этих решений не было вообще. В связи с этим, соответственно, наоборот, все хотят избавляться от гособлигаций, поэтому поднимают все выше и выше доходность, чтобы все равно их покупали. И вот мы видим, что и 4,5, и даже 4,55 мы достигали это по двухлеткам, а по десятилеткам мы находились практически на 4, практически на 4, на 3,80, да? То есть близко тоже уже к максимальным значениям. Мы помним, что падали мы в свое время с 4, да? Поэтому ситуация с ними опять продолжает усугубляться, и есть вероятность, соответственно, повышения. Индекс доллара, как я предупредил, при этом, естественно, будет расти, тем более, когда цены на нефть должны были, соответственно, уходить выше за 78, в район 80, 82, 84, да? Но видим, что произошла вот эта вот словесная интервенция Новака, и, собственно говоря, мы по нефти упали, а по доллару, господа, нет, по доллару мы не снизились. Ну и теперь давайте разбираться, что у нас все-таки сегодня были, какие события. Значит, смотрите, первое, у нас сегодня был ВВП Германии, он показал замедление. Замедление экономики Германии, что, естественно, плохо даже и для еврозоны. ВВП замедляется. Дальше падает. Теперь смотрите, по ВВП США та же самая история. Та же самая история, там в одном варианте, скажем так, чуть лучше, там лучше прогнозов, но хуже, чем были до этого. То есть тоже, в принципе, ситуация
ПВП нехорошее. С одной стороны, вроде бы как это должно было повлиять на то, что, возможно, там ставки могут не поднимать. С другой стороны, в любом случае, так как ситуация непосредственно, мы видим, борьбы с нефтью продолжается, никуда никто никакие ставки, естественно, не опускать, не останавливать не будет. И уже сейчас идет информация о том, что на самом деле, вот смотрите, даже покажу вам опять же в нашем телеграм-канале. Вот смотрите, первое. Fitch предупредила, что рейтинги США это AA, да, вернее 3A, находятся под угрозой. Хотя все еще ожидает, что политики придут к соглашению до истечения времени. То есть даже рейтинговое агентство начинает говорить о том, что ну как бы уже начинаются от этого некие, скажем так, определенные панические эффекты, да. И, соответственно, могут пересмотреть. То есть, если дефолт будет, мы уже говорили, что он будет, скорее всего, именно технический, то есть, это не полный прям обвал там и так далее. Но на краткосроке, в моменте, да, там паника может быть, соответственно, поэтому там может быть, естественно, даже изменение рейтинга в этой ситуации. Значит, смотрите дальше. Вот, трейдеры теперь полностью рассчитывают на еще одно повышение на четверть пункта. В течение следующих 2 встреч по вопросам политики после смешанных данных в четверг, включая более высокий пересмотренный ВВП, хотя он там на самом деле, еще раз говорю, если сравнивать с предыдущим, то он упал, но более высокий по сравнению с прогнозом. И за первый квартал, и меньшее, чем ожидал число заявок на пособие по безработице. То есть, смотрите, еще одни были данные, вот я вам также говорил, это число первичных заявок на получение пособия по безработице. И там ситуация какая? Они сократились, да, то есть, вернее, выросли, но выросли совсем немного. Совсем немного, то есть ждали конкретно прям большой прирост, а не сокращение. А они выросли, но совсем немного. Даже, как говорится, меньше, чем, собственно говоря, прогнозировалось. При том, что до этого, мы помним, предыдущая была статистика, да, они были сократились. То есть это говорило о том, что вероятность повышения ставок росло. Сейчас эта статистика неоднозначна. Но мы видим, что даже вот, собственно говоря, аналитики и трейдеры все равно закладывают уже 0,25 базисных пунктов. Что, в принципе, и требовалось доказать. Я об этом вам говорил, что ставку будут повышать в любом случае. И, соответственно, доллар будет крепнуть. Вот именно все эти вам доводы я тогда вам приводил, еще когда всей этой статистики не было. Теперь смотрите дальше. Индекс незавершенных продаж на рынке недвижимости. Там тоже, господа, все плохо. Хуже они продаются. Ну и, соответственно, дальше у нас выходил Fed Balance Sheet. Он еще не вышел, господа. Я снимаю видео в 20:30. Потому что на самом деле уже ничего такого не будет. И остатки резерв Федеральных резервных банков США тоже дожидаться не стал. Потому что все понятно. Ситуация с потолком неопределенности. Наш, соответственно, курс сдерживается искусственно. Поэтому, в принципе, смотреть особо уже не на чего. Вот то, что было, данные вышли, мы их отыграли. Новак нам поднес сегодня сюрприз по нефти. В итоге, так сказать, нефть откатилась, доллар при этом не ослаб. Поэтому, в принципе, все, сегодня уже ничего не ожидалось. Поэтому давайте разбираться, что у нас будет завтра. А завтра у нас будет базовые заказы на товар длительного пользования в США. Это к вопросу о том, насколько там экономика устойчивая, нет. Потом базовый ценовой индекс расходов на личное потребление в США. Дальше. Базовый ценовой индекс — это, соответственно, насколько фактически, скажем так, потребители готовы все-таки тратить, да. Также, собственно говоря, сальдо внешней торговли товарами, да, и индекс ожидания потребителей от Мичиганского университета. Это все к вопросу об экономике США. Индекс настроения потребителей от Мичиганского университета и ожидаемая инфляция от Мичиганского университета. То есть это все данные, которые, собственно говоря, будут показывать, насколько вот эта инфляция, которая, естественно, будет расти, а тем более, если цены на нефть начнут расти в итоге, вот, и, соответственно, как только примут потолок, однозначно они, естественно, пойдут вверх, то вот эти данные, они будут показывать, насколько, собственно, сектор потребителей вполне себе переваривает эту инфляцию, насколько так называемое домохозяйство неплохо себя чувствует при той ситуации, которая сейчас складывается. Вот эта вся статистика в итоге в пятницу подведет итог. Я не могу сказать, что это сильно как-то окажет влияние, потому что, еще раз говорю, в центре фокуса внимания остается ситуация с потолком. Она в полной неопределенности. В полной неопределенности приближаются выходные. Никакой информации сегодня нет вообще по поводу потолка. Договариваются, не договариваются, идут какие-то переговоры.
Ничего нет, отсутствие полное. Ну и, соответственно, смотрите, непосредственно по американскому рынку. Американский рынок, конкретно S&P 500, чувствует себя не очень хорошо. Он уходил вплоть вчера до 400, как мы помним. Вот сейчас восстановили все-таки 140 и уходим в пределах до 150. Все опять находится в режиме ожидания по потолку. NASDAQ себя чувствовал гораздо лучше, потому что там ситуация все-таки с искусственным интеллектом. Nvidia отчиталась очень хороший, показала отчет и, соответственно, вселяла определенную уверенность, то, что спрос на чипы очень сильно растет. В общем, картина неоднозначная, то есть NASDAQ, понятное дело, в последнее время гораздо лучше себя чувствует, чем S&P, но в целом, понятное дело, что все равно на нем завязан. Поэтому в любом случае американский рынок находится также под давлением. Мы видим продолжение роста доллара, продолжение роста доходности облигаций, и этот процесс, господа, пока не остановится. Поэтому, по прогнозам, значит, смотрите, ничего не меняю ровным счетом. Видите, да, мы уже просто тут вошли в ниточку, просто в ниточку, насколько узкий диапазон держит Центробанк. Опять оставляет тот же прогноз, не ниже 79.50, не выше 80.50. Пока никаких предпосылок к тому, чтобы прорывать этот диапазон, нету. То есть Центробанк пока действует в рамках этой же стратегии. Возможно, он так страхует ситуацию перед возможным объявлением дефолта. Потому что он понимает, что можно, если, как говорится, отпустить, все выше, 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 а дальше просто улетит, если вдруг что-то произойдет, да? И наоборот, соответственно, если будет сильное укрепление, ну, сильное укрепление по рублю просто не может быть, потому что, еще раз говорю, никаких причин к этому сейчас нету. К вопросу там, что будут ли сейчас, скажем так, продавать экспортеры, ну вот смотрите, возможно, Центробанк сейчас пока поддерживает, да, ждет как раз, начнут продажи экспортеры, тогда, возможно, подкрепит рубль, и уже тогда не придется, как говорится, проводить такие интервенции. Но надо понимать в любом случае, что то, что даже будут продавать экспортеры, они не дадут настолько сильного укрепления по рублю, если не будет сдерживать Центробанк. Потому что, еще раз говорю, смотрите, где у нас доллар. Доллар у нас на 104,5 почти. У нас индекс доллара, обратите внимание, за эти несколько дней только растет. Только растет. Поэтому, какие бы там продажи не были, выручки, все равно маловероятно, если Центробанк, как говорится, помогать не будет, что очень сильно удастся удержать курс. Поэтому, скорее всего, эти интервенции просто будут в меньшем объеме, но они будут. Так, теперь смотрите дальше. По евро, соответственно, та же самая история. Но здесь картина меняется за счет чего? То есть 86.50, я вам раньше говорил, не ниже 86.50. Но доллар-то растет, поэтому он подавил сам евро. И евро, естественно, пошел ниже. И тут вот вероятность, соответственно, либо 85-50, либо 85. Пока гадать не могу. Но так как доллар, я понимаю, что расти будет, поэтому, скорее всего, 85-50. Ну, 85 может быть в моментах. Ну и, соответственно, остается диапазон не выше 87-50. Но теперь вполне возможно вернуться за 86.50 все равно. Вот за 86.50, раньше я говорил, что не ниже 86.50. Сейчас, соответственно, ставлю прогноз, что за 86.50 мы вернуться можем. А вот выше 87.50, скорее всего, естественно, тоже нас не пустят. Но и тут надо смотреть, естественно, на дальнейшую динамику по доллару. А так можем опуститься и 85.50, и 85. И такой вариант возможен. Теперь смотрите дальше. По юаню та же история, так как все, как говорится, доллар растет, и в том числе против юаня. Соответственно, здесь может в итоге вот на 11.30 мы опуститься можем. И, соответственно, подниматься 11.40. Ну, 11.50 сейчас маловероятно, а вот 11.30, 11.40, я думаю, вот этот диапазон сохранится. Вот такая, господа, картина складывается у нас на сегодняшний день. Насчет завтрашнего дня я вам тоже рассказал. Значит, еще раз говорю, в центре внимания ситуация сейчас остается с потолком. Он пока, тем более, я говорю, сегодня вообще никакой информации не было. Ситуация с нефтью, мы видим, тоже произошла достаточно непонятная. Вот для меня, я до сих пор не могу понять, зачем Новак это сделал, вот откровенно говоря. Либо он, может быть, не ожидал, что эта информация, как говорится, поступит сразу в широкое поле и сразу произойдет реакция. Делился, как говорится, своими взглядами, не подумавши. Либо все-таки какая-то, возможно, есть тайная цель, которую я, по крайней мере, пока не понимаю. Потому что на самом деле мы были абсолютно заинтересованы удержать 78.
И плюс, соответственно, в итоге вернуться на 82-84. То есть, и, во-первых, коалицию поддержать опековскую, да, чтобы все-таки, как говорится, вот эти, когда заявлено было о сокращениях, это дело тоже, соответственно, подтвердить, да. И плюс, конечно же, для того, чтобы все-таки цены поднять выше, чтобы бюджет наполнялся. Пока не понимаю этой истории, вот честно. Обычно такие интервенции как раз делали американцы для того, чтобы сдерживать цены на нефть. В данной ситуации у меня ответа нет. Буду разбираться, буду смотреть. Но в целом, господа, больше особо анализировать на сегодня нечего. Напоминаю вам также, что те, кто интересуется не только курсом доллара-рубля, а вообще финансовыми рынками, подписывайтесь на наш Trader Club, анализ акций, телеграм-канал. Очень полезный, важный, в нем есть все абсолютно и самое необходимое, без всякой воды, только то, что реально работает. Также напоминаю, что естественно мы будем освещать каждый день. Вот этот календарь мы рассматриваем каждый день, смотрим, как ситуация менялась, как эти события влияли. Также я вас предупреждаю всегда, что курс плавающий. Одна неделя может быть вот такой, другая неделя может быть вот такой, а третья вот такой, когда просто в горизонт или вот такой, да. Поэтому, естественно, для того, чтобы понимать, когда начнутся вот такие движения, мы занимаемся вот этим анализом многофакторным, и техническим, и фундаментальным, и геополитическим, и экономическим. Поэтому, если вы, как говорится, хотите понимать, что как работает и как взаимосвязано, тогда следите за нами, подписывайтесь и будьте в курсе. Ну и, соответственно, напоминаю, что в воскресенье будем делать новый обзор следующей недели. На этом, господа, я заканчиваю.